Приехала хозяйка. О, вот радости у него. Он отстрадал, и я отстрадала с ним. Радости. Ой, сказано это самое. Хозяйка есть хозяйка. Как бы я его не жалела, как бы я его не жалела. Ой, боже мой, сколько радости. Жулька, я ж тебя и целовала, и обнимала, и мясом кормила. А ты ко мне столько радости не проявляешь. Ой, божечки ж мой, как он соскучился. Ой, ты, да уедешь завтра ты в свою хатынку. Уедешь, там королем будешь. Уедешь в свою хатынку. Божечки мой, какая же радость.